Вентиляторы представляют собой механические устройства, предназначенные для перемещения воздуха. Радиальный вентилятор, так называемая улитка, представляет собой кожух с расположенным внутри рабочим колесом, при вращении которого воздух попадает в каналы между его лопатками. Двигаясь в радиальном направлении под действием центробежной силы, воздух отбрасывается в спиральный кожух и далее направляется в выходное отверстие. В зависимости от типа вентилятора, лопатки рабочего колеса изготавливаются загнутыми вперед или назад, или радиальными. Радиальные вентиляторы могут иметь правое и левое вращение, применяются в приточных и вытяжных системах. Такие вентиляторы нельзя включать без сети воздуховодов. Это может привести к сгоранию электродвигателя. Крышные вентиляторы или вытяжные вентиляционные агрегаты, устанавливаемые на кровлях, предназначены для вытяжных систем вентиляции. Крышные вентиляторы могут работать как в вентиляционной сети, так и без нее. Имеют простую и легкую конструкцию. Крышные вентиляторы легко монтируются на кровле зданий и позволяют экономить полезную площадь здания. Осевой вентилятор представляет собой расположенное в цилиндрическом кожухе колесо из лопастей, закрепленных на оси под углом плоскости вращения. При вращении колеса воздух захватывается лопастями и перемещается в осевом направлении. Такие вентиляторы, как правило, применяются для подачи значительных объемов воздуха при малых аэродинамических сопротивлениях сети. То есть такие вентиляторы применяются либо без сети воздуховодов, либо с очень короткой сетью, с маленьким количеством поворотов. Канальные вентиляторы – это вентиляторы, которые предназначены для установки непосредственно в вентиляционную сеть. Они бывают круглого или прямоугольного сечения. Корпус может представлять собой обечайку вентилятора или коробку. Основные преимущества канального вентилятора связаны с его компактностью при значительных расходах воздуха. Без сети воздуховодов такие вентиляторы включать нельзя.